Всем привет! Вы на канале Жекарим, и сегодня мы едем на природу. Мы собрались на сутки, но у нас вещей просто ужас как много. Конкретное место мы еще не выбрали, но решили, что определимся примерно, знаем где, а по ходу определимся и решим. Ну что, мы приехали, как жарко здесь. Решили стать здесь. Место идеально хорошее, мы даже никуда не выезжали и не знали, что есть такое место. Можно будет покупаться. Смотрите, какая красота, да? То есть отдохнем вообще. О, я бы все... Чё? Чё цветет? Уйдет солнце уже. Солнце уйдет, короче, закроет вот. Хотим машину переставить, короче, он говорит, подальше поставить туда. Да, вот А там никто не ездит. А? Тут же как раз такая своротка по этот. Ну, по это пикнут, если что, да? Не будем загонять. Пауты, давай быстрее шевелиться, что-нибудь. Вот так у нас продвигаются дела. Я качаю, накачиваю. Здесь у нас уже немножечко такой бардачок, расположение. Получается, здесь Ремиль ушел, а он в шлепках пошел. Молодец. Поплыл. А я сказала, что на трассе буду купаться. Здесь тоже приехали отдыхающие, но они будут, скорее всего, не с ночевой, потому что палатки не ставят. Ну ладно, продолжаем, работаем, не отвлекаемся. Мне уже очень жарко. Мы хотели купаты пока сделать, пока у нас не приехали. Но у нас, оказывается, рожика нет. Рожик у них, горелка у них. Не рожек, а горелка. А рожек не взяли? Рожек нет тоже. Рожек тоже нет. Ну ладно, хотя бы горелка. Я вообще, короче... Рожек у нас вообще литровый. Мне жарко, я вся покраснела, короче. Да, рожек дома остался, в прихожей стоит, потому что его в список не написали. В прихожей стоит? Да, по-моему, у нас был в этом внизу, нет, что ли? Он внизу был, что ли, где? Ну где шкаф-то? В прихожей. Да. И так бывает. Я хочу, короче, немножечко, ну так, не скупнуться, а намочиться. Короче, здесь, оказывается, всякие рыбешки, видите, плавают. Я думаю, рыбалка будет хорошая. Ну, Ремель сходил. О, вода такая теплая. Кайф! Я ловлю кайф! Офигеть! Но здесь подальше чуть уже прохладнее так. Если вот так вот, просто себе так, чтобы не сильно мне жарко было. Будет нормаль. Где встанем рыбачить, не знаю. Здесь что ли скидывать прям будем? Не знаю даже. Тут уже костер кто-то разжег, и костер так разжгли, в мангале. А мы еще, знаете, на той стороне ездили, то есть хотели там встать, но там намного больше народу по ту сторону моста. Короче, мне доверили ответственную работу. Поджечь без розжига и без всего. Должно, по идее, солнце помогать. Да. Ну, Ремель, ну не кидай, ты видишь, я что делаю? Ремель меня обижает, он специально кидает палки на вот этот огонечек мой, чтобы он потухал. Короче, как я начала поджигать, Ремель все подряд здесь пихает и пихает. О, горит у меня. Я волшебник, вы видели? О! Я искупнулась немножко. Ну, как смогла. Там рыбешки, вот у берега вот такие малюсенькие, а там вот такие вот. Ну, как которых, знаете, мальков уже ловишь, то есть такие. Ремель сказала поискать сухие дровишек из леса без всего. Где мы их искать будем? Я вот думаю, вот это только можно вот этот ободрать все этот деревце. Да? Ну-ка. О, идеально. Вот я сейчас нарву. Нас еще наши не приехали. Они говорили через 1,5 часа, но прошло где-то час. Да, прошел? Да, солнышко закрыло. Кстати, там вообще не жарко. Да. В машине. Завтра будет опять жарко. Да. Нет, завтра не будет жарко, потому что отсюда солнце выходит. Да. Днем только жарко, вот здесь когда.
Ну, это у него Панама. А ты же в ней купался. Да. Ну вот. Ну и пот тоже. А. Вот у нас чудо-сумка Биосталь. Биосталь, Мне да. подарили с работы. Да, это очень хорошая сумка. Очень хорошая сумка. Думаем, что там холодно сейчас. Да. Быстренько достаем. Холодно. Да? Да. Потрогай, вон оно, прям этот. О, как с морозилки холодильника. Да, как Какой? с холодильника. Наливай поэтому Всё. по стаканчику и убираем обратно ее. Да. Вот у нас посуда. Тоже в свое время взяла в домострое. Вот такой набор на 4 персоны. Ну, это сколько лет ему уже, конечно. Вот, я даже такие стаканчики решил. Вот такие. Ремиль сказал, что надо с пеной всегда вот так вот наливать, чтобы Живот не этот. чтобы живот не вздувался, Да, не это бурлил. Котелок тоже взяли в домостроя. Ладно, вообще. Давай, только быстро убирай, чтобы незаметно так. Раз, два и три нога. Да у нас, я не знаю, у нас для кемпинга все с домостроя. Ну, потому что там выбор есть и для дома, и для пикника, и для всего. Опа, там еще и вода. Да, если у нас вот есть там вода стоит, но там, получается, стоит одна газ-вода, которую мы по дороге пили, она была с холодильника, с магнита, а другая просто там руки мыть и так далее. А здесь уже питьевая, так сказать. Да? Смотри, сколько дров принесли, Жень. О, у нас Так загорелось уже у них там. же два костра, у них мангал и костер. А-а. Ладно, все. Здесь мы, короче, А, поставили вот крышка штатив, будет чтобы у нас. место забить, потому что машины едут и Будем едут, вот так. хотя здесь никого не было. Была машина, которая, она уехала уже. Мы опахало, короче, не взяли. Брали уже 3 опахала, покупали, не знаю, где они, короче. Нормально. Всё. Ладно. Офигеть, он голова. Чтобы не махать, просто легко и просто учитесь. Блин, как там раздуваются угли? Все уже, по-моему, пошло. Все. Жарим и ждем. Ох, надо все перевернуть. Все ложится на мои хрупкие плечи. О, блин! Нет, однозначно нам надо мангал купить прям срочно. Так, первая мяско пошла. Так. Так как у нас мангал небольшой, ну, короче, ложим это пока посерединочке. Вот так вот красивенько. Все, вот так. Решетку возьмешь? Нет, с этим вообще прикольно, кстати. Вообще хорошая идея, ты Да. молодец придумал. Ты маск. Да, и махалка не нужна. Ну да. Так бы поработала все. Все равно тянет с собой, потому что у нас матрасы. Короче, Ремиль меня здесь оставил. Типа за старшую, говорит, я пойду искупнусь, ты, говорит, жарь. Я вообще не спец в этом шашлыке, я его не умею жарить. Он у меня либо не дожарится, либо он у меня сгорит. Блин, вообще страшно. Еще эти пауты кусаются и кусаются просто бесконечно. Но у меня уже слюни текут, я уже хочу сесть просто. Не знаю, что долго едут, кстати, надо позвонить им, наверное, узнать, что они там, не заблудились или что. Потому что геолокацию мы им отправили, где мы находимся. И все. Я думаю, что уже пора переворачивать. Короче, я вот тут вот жарю, стараюсь, работаю, так сказать. А Ремиль уже туда-сюда. Ремиль, не уплывай! Ремиль! Ремиль опять, он до середины доплыл уже. Потом обратно приплыл, и сейчас опять поплыл. И говорит, работала, чтобы я... Они уже к мосту подъезжают, где-то здесь уже. Где-то к мосту подъезжают. Да ну. Но я... Теперь идут в ход шампиньоны. Все, нормально. Не Всё широко? нормально. Нет. Просто я когда мясо ложила, Ремиль ворчал, Да, чуть-чуть что сюда. много ложу. Сюда. Все, нормально. Сюда. Нормально всё. А, ну вот так, ладно. Так. Что скажешь? Так, я думаю, надо поддуть. Давай. Это кто придумал-то такое? Кто придумал? Ремиль Рафисович, записывайте. Шампиньончики бомбические, Ну да. вкусненькие. Смотри меня без жира. Вот этой долго, а вот этой, считай, Нормально. быстро. Сейчас пойдем купаться. Посидим, кстати, сделаем стол. Сделали стол. Ой, паут. Не,
Получается стол, Кушай, да? и все, можно Я будет тоже так накрыть. думал. Я сейчас пойду все уже. Ставлю сюда. Наконец-то приехала! Спустя 19 лет свиделись. 19? Да, В 2005 году последний раз виделись. вообще. В общем, Ремиль уплыл у меня на тот берег. Видите его, нет? Вон там он гребет. Как его течением еще не сносит, вообще непонятно. Ремиль, ныряю! Давай. Ты что, гонишь? Я же упаду! Нет, ты Кепку держи. Я же гонишь? Я без головы! Я с головой не буду! Ты О, тут шампиньоны. Дальше открываем. Это наши тарелки, это не наши тарелки. Нет, А, они где-то заняты? ну что, какая разница? Ваши заняты уже, все. Все нормально. Все, садимся. В общем, мужики у нас ушли купаться. Один на берегу, другой барахтается. Ты где-то как обезьянка. Тебя где укусили? Так, тут был обстрел, короче. Вон. О, блин, он такой тяжелый. Ремень мне жопу кусал. Мангал вон. И что, там он заряжен? Вот с этим надо вот этот передний соединить и стрелять. Да, он заряжен? Да. Но спусти, подними там. Пипочку передвинь. Вот эту? Нет. Нет. Над курком, который. Ты на меня не той поворачивай. Нет, я не делала С туда. той стороны. Вот эту пипочку вдвинь туда, налево. Справа налево. Вот эту пипочку. А, нет. Ты газовый баллон только не снимай. Вот это вот. Да. Туда вдвинь ее влево. Вот. Короче, мы вот ее... Ты подходишь уже. Близко? Вот отсюда. вот. Вот отсюда? Да, вот садись. Вон мангал, видишь, они сейчас мангал сделали. Ты решил, что ли? Да. Мишана? Меня... Я не отличу? Вон, передний этот мушку соедини Нет. с задней. Я не отличу? Ты что не отличишь? Я не отличу от пистолета от удара. Отличишь не отлетит. сразу. Задымишь. Отличу, говорю. Давай, Что стреляй. отличу? Кого отличу? Соедини их и стреляй. Соединились? Да, стреляй. Хо. Куда стреляешь-то? Где бутылка? Давай я покажу хоть. Да ты не попала. Вот эта дырка, вот это моя, верьте мне. Давай я тебе покажу. Давай. Твое отверстие. О, нифига. Не она. направлять Поставь на этот, на барбекю шишку. О, Да, вот так. заряди мне. Нет, он подожди. заряжен? Все, поставь. А, Все, отойди. Ремень, подожди, я один раз. Я один раз. Пускай она Отойди. стреляет. Ладно. Это будет. Да, да. Мы с ней это, плывем такие. Пуль. Она такая, я говорю, что у них, костер что ли стреляет? Я говорю, это же пневматика. Она такая, О, Подожди, не она- попала. А в этот она попадает. такая, прикинь. А мы с Ремилем недавно куда-то... Подожди, я Ремиль, ты уже много, все, дай я попробую. Подожди, левша что ли? Нет, А, но камера в приоритете. Жень, давай мушку соедини там. Я соединяю вас. Давай я сниму, ты стрельнешь. Она тебе не доверяет. Она Да Нет, ты тут, левую хуй видишь, нет, тут видишь, короче. Я буду так А. держать. телефон в мушку смотрит. А, да, кстати. Давай ты сама. Подожди, он трясется. Соедини их. Соедини. Если попадешь, он Не сразу- попадаешь, блядь, по-любому. О, попала! Да.
Тишина. Так, Да, давай. внимание. Все, она хочет попасть в край. Вау! Ремель, давай теперь ты. Сквозь Сейчас противоположный еще один балыш. раз. Нет. Она вниз попала. А, вниз. Там прям как будто дымится все. О, Ой, О! попала. Ремель, давай. а вот там Нет, я не Давайте все по очереди. Давай, давай. Ты слепой? Клевый вообще. ничего не пропускает вроде не шипит. Сколько, 5 лет лежал на боку. Ну, как тебе нравится? Давай тебе еще попитка 2. Нет, он попал вон там. Болт только вот дурацкий. Вообще по вот туда. Я он заколебался догонять. Ладно. Слепой. Ладно. О! Все понятно, кто умеет стрелять. А кто нет. Понятно, что и пистолет. Да когда я второй раз за 5 лет достал. Смотри, дырка носовой. Ой, там сквозь с ним пробьет. Сколько пулек еще есть? Вот еще обойма есть. О, круто, постреляем. Нам надо обоймы 2 ставить, на ночь, от лохов отбиваться. Завтра еще постреляем, да? Да. Оса идет, оса, блядь. О, попала вроде. Так, решетка Которая есть? попала? Давай второй раз. Или сколько Давай. пулек-то еще есть? Да много там. Есть? А, там нет. Там, подожди, там 3, там больше нету. А что ты молчишь? А, это из вот этих, да? Баллончик один. Надо пострелять. Пока в решето не превратится. Мангал. Да мангал не пробивает. Мангал пробился. О, привет! Папа не стреляет. Попал. Нормально, нормально. Мне, короче, приходится делиться с какой-то осой. Она что-то делает своей жопой. Еще и вторая. У меня оса на мясе. 2 уже. Ты снимаешь? Да. Осу на мясе? Мы, короче, тут сидим. Нормаль. Нормаль так сидим. Замечательно просто. Начинаем кальян заправлять. В процессе Не прям. пали всем тоже. Ладно, я по секрету только своим подписчикам. Ну, крышка где? Короче, все вместе раскуриваем кальян, стараемся прям очень изо всех сил. О! О, нормально, да пошел. Пошел? Пошел. Пошел процесс? Я попробую. Смотри, какой ты богат. Свое место. Вкус такой, конечно, не очень. Не очень? Ну, А как что, загрузили яблок с металлом? Да, Должно быть нормально. как Тига, блядь. А там есть никотин? Как Балтика. Как не Балтика, а это Балканская звезда. Он в голову дает, и Надо голова продуть начинает десяток. кружиться. Ну, сделай. Обратно имеется в виду, чтобы это... Дуй туда просто, Горечь в трубку. А, Вот. вот так, да. Да. Нету горечи там, как горечь? Только начали. Давай, Подписывайтесь на наш канал. так, говори. Ставьте лайки. Да. И? Продуй. И спать ложитесь уже. Ай, Ремелька, покажи мастер-класс. Такой трубку Давай. Ой, нет, я запутала. Нет, горчит. А ты не куришь? Нет, он не курит. Ты Сейчас. что, не видно? Давай. потому что- Да. Ой, ты что, блин? всё, Ремиль! Уже обосрался ты уже. да. Ну, Ой, ре- всё, по- через верх пошел. Ну что, уронить, блядь. Через верх пошел, все, блин. Нет, все нормально. Ремиль, ну ты все замочил здесь. В общем, у нас дубль 2, так как Ремиль запортачил один, да? Йоу, это я. Да, это ты. Короче, Давай нас на сейчас лобовуху будем повесить. пробовать. Какие какашки на лобу? К утру высохнет уже. Смотрим. Во! Вот такой дымишка должен быть. Короче, ни кальян, ничего никогда с 5 класса не курил. Давай. Не ври, мы дома иногда бывает. Раз в Раз в год. 3 года. Не вдыхай, не выдыхай. Ну, Вон дым Да стоит. потому что не надо выдыхать. Зачем? Он уже
Курица, нормально. Вот, смотри. Ремиль, давай-ка еще. Нет, я не буду больше. Не будешь? Нет, я умираю. Не, ну ты сейчас... Я тоже. Надо было выглядеть, журналисты. Нет, журналисты опасно. Могут убить. О, у тебя даже с носа идет дым. В душе уже, походу, идет. Нет, сушей не было. Ты потихонечку дыхай, не резко, а медленно и потихонечку, во всю грудь. У тебя не булькается, ты не вдыхаешь. Нам надо поймать эту... А лицо момент. было как будто вдыхает. Кружочки не получится. Ой-ой-ой. Вот, почти. Да, подожди. Вот, пошла. Получается? Ремиль, я верю в тебя, давай. Все нормально, все хорошо. Ремиль, ты такое лицо делаешь, я не могу, я угораю Надо просто. просто выдохнуть. Не-не-не. Не выдыхай то, Аккуратненько. выдыхай без трубки. Вдыхай здесь, все нормально. У тебя клапан Вот, запал. всё. Подожди. Вот, Подожди. все, клапан запал. Вот тут. Ты хоть бы меня сейчас зацепил. Что, думаешь, что-то поймается? Тут Ремелька рыбак. А что делать? Вон, смотри. Ремиль! Он паута увидел и вот так вот играется. Это просто жучок безобидный. Тем более. Ремиль хочет сказать чистосердечное признание. Какое? Ты хочешь признаться в чем-то? Да. Признайся. Большая рыба напала на удочку Да. и сломала. Вот. И, короче, тут вот трещина стала. Поэтому удочку надо хорошую. Давайте, короче, какая у вас удочка хорошая есть? Скиньте ссылку на Вазон, Валберс, я не знаю. Мы тоже такую возьмем. Вверх делай, Жень, ну научи. Вот, так там ручка Ремиль отпала. Ручку вверх, держи. Ты сказал легче держать. А ручку сейчас так держать? Ну нет, не должно быть. Ну, блин, это Ну, бывает. бывает, да. Папарацци по-другому. А сейчас там тина насобирается. Да, бывает. Может, рыба подцепится. Да рыбаком стану, что вы? Да, и в 5 утра встанешь. Там уже что, там уже тина все скребется, чувствую. А может, там золотая рыбка? И желание будет исполнять. Так, блин, не поймали, ничего, они такую херовину. Вон, смотри, что. О, нифига, сколько словил. В общем, мы подудели кальян, посидели. Отдохнули, как бы, ну, хочется немножко полежать, но время, по-моему, еще рано. И мы же так рано не ложимся спать. На такой расслабон просто. Кстати, я вообще вся сгорела. Я не знаю, у меня, короче, вообще... Я не знаю, как так получилось.